веселая игра! Теперь моя очередь. Ха-ха, Эверест, ты водишь. Прячемся скорей. А меня не видно. 1, 2, 3, 4, 5. Я иду искать. Я здесь. Маршал, догоню. Друзья, у меня для вас сюрприз. Вы где? Райдер, мы играем в прятки. Что у тебя? Что за сюрприз? Показывай! Мы с вами едем на море! Я уже и билеты всем купил! Ух ты! Здорово! Но на базе кто-то должен остаться. Вдруг что-то случится? Зума прав. Что же нам делать? Настольная игра поможет узнать, кто останется на базе. Отличная идея! Вытягиваем банан. На ком обезьяна выпрыгнет, тот и остается. Моя очередь. Ура! Я еду. Маршал, Скай, я тебе уступаю. Остались Крепыш и Маршал. Кому же повезет? А сейчас... Похоже, сегодня не мой день. Ну вот, значит, мне оставаться. Хорошо вам повеселиться. Не переживай, Маршал, мы привезем тебе сувенир. Пока, увидимся. Ну ничего, в следующий раз я поеду. Не грусти, Маршал. Наведу здесь порядок. Смотрите, у меня получилась черепашка. Вот. Здорово. А теперь в воду. Надеюсь, в городе все будет спокойно, пока мы здесь. Не переживай, Маршал совсем разберется. Помогите, дом горит. Скорее, зовите щенячий патруль. Понял, мама. Щенячий патруль! В городе пожар! Понял, выезжаю. Включаю подачу воды. Здесь безопасно! Ладно. Ой! Ты в порядке? Вставай! Ой!
собачка. Она осталась одна в горящем доме. Ой, на кошек у меня апчи! Аллергия! Кс-кс-кс-кс. Ну же, прыгай! Все ясно. Иду за лестницей. Иди сюда, котеночек. Апчи! Ой! Ребята, я застрял! Вызываю щенячий патруль. Щенки! Маршалу нужна помощь! Все по машинам! Сейчас, маршал! Потерпи немного! Фу, друзья, больше не оставляйте меня одного. Я еле как справился. Хорошо, маршал. В следующий раз мы будем отдыхать прямо на базе.